Мерседес, в общем, приехал. Проблема была, на кочках очень сильно все стучало. Было что, в общем, у него тут разбиты, получается, скобы, где держатся суппорта. Ну, так как, чтобы скобы не менять, было принято решение, в общем, мы в его направляющих просверлили, прорезали две канавки. Ну и туда вставим резиночки. Масло бензостойкие, температуростойкие, специальные колечки. И все, и теперь у него не будут дребезжать, скажем так, суппорта. Как-то так.